На эту рыбалку мы сварили килограмм гороха. Здесь на самом деле немного меньше, потому что мы часть оставили для того, чтобы пробково добавлять в кормушку, и часть вот оставили для того, чтобы с этим горохом замешать прикормку. Горох, как вы видите, получился такой достаточно рассыпчатый. Кстати, у нас есть отдельное видео, мы давно снимали о том, как приготовить правильный горох. Ну, вкратце могу напомнить, для того, чтобы приготовить вот такой вот рассыпчатый горох, чтобы он не слипался в грудку, надо его предварительно замочить, затем начать варить, но самое главное не пропустить момент, чтобы горох не разварился. То есть его надо немножко не доварить и затем в таком вот недоваренном виде перемолоть через мясорубку. Значит, вот у нас есть горох, и теперь в этот горох мы добавим 3 килограмма сыпучей прикормки. Значит, мы взяли килограмм, прикормка у нас вся флагмановская, только разная серия. Серия Grand, это элитная серия, и серия Ультра. Значит, взяли килограмм прикормки Grand Bream Yellow, желтый лещ. Ну, как мы видим, прикормка тоже желтая, не зря она так называется. Так, затем килограмм универсальной прикормки Feeder. Эта прикормка действительно универсальная, ее в принципе можно добавлять абсолютно в любой замес. И также можно использовать в самостоятельном виде, потому что она все-таки имеет такой достаточно интересный аромат. И килограмм, как я всегда говорю, нашей любимой прикормки Big Roach and Bream, то есть большая плотва лещ. Вот так. Теперь мы все это дело перемешиваем, 2 раза увлажняем, и вот такая вот у нас будет хорошая прикормочка. Горох нам даст крупную фракцию и, конечно же, свой гороховый аромат, который так любит рыба. Всем привет! Привет! Сегодня мы находимся на очередной фидерной рыбалке. И на данный момент у нас уже все удилища разложены, прикормка замешана. И как вы уже могли заметить, нам даже уже удалось поймать несколько рыб. Получилось так немножко нестандартно, потому как на самом деле для нас это место абсолютно новое, и мы как бы думали больше поехать на разведку, и видео даже снимать не планировали. И решили так, что если что-то будет ловиться, то в принципе видео запишем. Если не будет, ну тогда уже разведка останется разведкой. Вот. Влад, расскажи несколько слов об этом месте и почему мы решили именно выбрать его. Ну, мы обычно, видели вы уже, наверное, неоднократно на видео, ловили на вот набережной, которая напротив, возле моста недостроенного, и всегда наблюдали, жарясь под солнцем, что здесь, на берегу, рыбаки комфортно расположены в тени в течение всего дня. И мы придумали еще 2 года назад себе, что надо обязательно здесь половить, и ни разу не могли вырваться сюда. Вот сегодня так сложилось, что мы здесь. Да, мечты сбываются, хотели, получили. Ну, в общем, у нас, по сути, стандартная рыбалка. Прикормку вы уже видели, замес. В качестве монтажа мы используем, опять же, обычные патерностеры. Наживка червь-опарыш. Иногда подсаживаем пенопласт, подсаживаем пуфики. Ну, в общем, обычная стандартная фидерная рыбалка. Поэтому продолжаем ловить. Обычно мы начинаем ловить, сейчас мы продолжаем ловить. По глубине еще что хотел сказать. Кстати. Очень важно здесь, казалось бы, с той стороны мы знаем уже точно, что берег сразу уходит вглубь. Там есть яма, и мы думали, что здесь берег пологий. На самом деле здесь тоже сразу буквально метров 10 и яма 8 метров. Поэтому мы ловим метрах на 6-7 примерно глубины и так себе на дистанции метров 35, наверное, от берега. Хочу порекомендовать напиток, который набрал большую популярность среди рыбаков и охотников. Это травяной бальзам Herbal Park. В его состав входит более 17 компонентов, в числе которых
13 видов трав, натуральные соки и мед. Herbal Park имеет приятный травяной вкус и обладает невероятным согревающим эффектом. Мы довольно часто берем его с собой на рыбалку, а особенно если планируем ловить ночью или когда прогнозируют сырую холодную погоду. Бальзам Herbal Park можно пить как в чистом виде, так и добавлять в горячий чай для более быстрого согрева. А теперь встречайте еще два новых вкуса: освежающий цитрус и непревзойденный ароматный кофе. Падение и поклевочка. Похоже на чехонь. Надеюсь, сидит. А какая наживка? Пенка 3 опарика. Да, действительно чехонь. Следующий заброс на дальнюю палку и опять нападение и поклевка. Видимо, чехонь подошла. Раз в том же месте. И тоже с пенопластом. Да. Я даже не менял насадку. Там была целая, я ту же отправил. Ай-яй-яй, дошла в траву. И в траве ушла, да? Оборвалась. Ну, чехонь чуть-чуть стоит пославить, все. Ну. Да, да. Ладно, ждем следующих результативных поклевок. Сейчас попробую вмакнуть наживку в дип с ароматом кориандра. Ну, какой запах хороший. Хорошая поклевка на пенопласт, 3 опарыша, и все это я вмакнул в кориандровый дип. Пока что-то есть. Вместе с травой, правда. Но что это у нас? Плотва. Но плотва есть. Вот. Да, нормальная жирная плотвичка. Вот. Да. Пенка 3 опарыша? Да. На бутерброд клюнул маленький бычок, и вслед за ним его атаковал окунь. Я поймал обоих. Причем в верхних слоях вот только кормушка приземлилась.
пенопластом? Да. Скорее всего, чехоль. О, это покрупнее уже из тех, что сегодня у нас были. Да, это сегодня самое крупное. И у меня поклевка. И у меня поклевка. Так, я просто снимаю, как Влад достает, но я себя тоже подсек. Сейчас Влад достанет, и я буду свою крутить. Что там у тебя? Небольшой. Плотва. Плотва. Так, сейчас я дам камеру Владу. И у меня плотва. Одновременно у нас клюнула плотва, скорее всего, подошла стайка плотвы. Была очень внезапная резкая поклевка. Сейчас посмотрим, что там. Это плотва. Вот такая вот. 3 опарыша и пенопласт. Ну, как говорится, хорошего понемногу. Нам уже просто нужно ехать, поэтому будем уже потихоньку заканчивать нашу рыбалку, будем уже собираться. Но прежде чем мы начнем собираться, мы сейчас вместе с вами посмотрим, что нам удалось поймать за эту короткую рыболовную сессию. Вот такой вот у нас улов. Здесь в основном сегодня у нас клевала плотва, как вы видели, немного чехоней и немножко густирки. Поэтому вот такой вот у нас сегодня улов. А еще Влад поймал окуня, скажем так, на живца, вот такого вот окунька. Хотели его, конечно, отпустить, но он, к сожалению, не выжил. Вот, поэтому пришлось его забрать. Поэтому всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на наш канал, смотрите много интересного видео. До новых встреч. И, кстати, забыл сказать, эта рыбалка у нас последняя рыбалка в летний период. Поэтому с вами мы уже встретимся на рыбалке осенью. Также смотрите другие интересные видео на нашем канале и не забудьте подписаться, чтобы ничего не пропустить.